пускай со стонами плачут глухари. Сейчас время 2 часа ночи. Поехали, Владимир Викторович. А все ли я взял? Поехали. Сегодня у нас 30 апреля 2018 года. И дорожка фронтовая. Ничего не видно. Темень тьмущая. Они куда-то поперлись. Ночной режим. Тут ночной режим даже не поможет. Птичек нет. А глухари уже поют. Орут вовсю. Время без 10:03. Ничего не вижу. Давай. Ну идите поздравляйтесь. Ну что, с полем? С полем, Владимир Викторович. С полем. Давай дождемся. А? Давай дождемся. А мы уже выходим из леса. Правда, песня какая-то. Только что была гроза. Обалденная. Еще снег лежит. Гроза и туман. Сколько сейчас время? 3:30. 3:30. 3:30. Тетерева орут.
Прыгает что? Все в порядке? Как хорошо с водителями ездить. Ай, красотень. Как тяжело встать. Особенно если легли поздно. 2:10. 2 мая. Дуракам не спится. Ну так, да. Пусть так. Попили чайку. Вроде полегчало маленько. Ну давай, не пуха.
Глухари такуют в глухомании, в зарослях скрываются в тумане. Глухари тоску и радость прячут, от любви поют и даже плачут.